как раз хорошо будет ходить да варфаломей продакшн по заказу кинокомпании хранитель парка представляет варфоломей и его телки круто сколько у меня девчат банда подходим по одной Красавицы мои владимир у меня коп короче не получится я пошел к телкам я занят сейчас буду не беспокоить при пожаре тушить теплой водой выносить первым Икс, Вархелми Продакшн, Юрасик. Там он, Танюша Юрасика с хозяйкой города Ганной. А мы ходим между кабаками. И у меня знахитка, какой язычок. Что-то такое. Ну, Будем ходить дальше. Нам дозволили погулять. Мы гуляем. Красота, ветерец, солнечко. Юрасы, Камрад Павлоград. Павлоград. <реш> Чик. Юрасик сразу пошел на звук и на запах. Ау, Варфоломея! Ау, Варфоломея! Ау, Варфоломея, кругляшок! Копеечка! Копеечка! Миколы, А яка сахранчика хороша. А, яка гарнюнька. Ага, вітаю тебе, Варфоломій! Диви, яка гарненька. Тисячу. 1000... Який. Я не плюю. Це вітер шумить. 1860-81. Гарненька така, дивіться, яка А йди до мене маленька, йди. Чікс! Чікс! Вот ямочка моя. И чикс. Зачетненько. Капусточка. Давно я их не находил. Подубитенько. Но капусточка. Курочка есть. Так что... Есть курочка. Капусточка. Зачетно. Арфоломей Продакшн представляет. Чикс. <решил> Чикс. Юрасик. Танюшек. Как <сохия> всегда чудная компания. И Юрасик в моем следу находит кельце, которое должно быть с каминчиком. Дивіться какая гарненька. Ой, гарнюня яка. Юрко, вітаю. Камрад Павлоград. Чикс, <сохия> Вовчик, приехали на це поле там мы нашли гранаты, вот О, тут да, гранаты нашли. Я как раз приехали, тут хозяева ходят. Так с вас магарыч, что, что мы що ми гранаты у вас. забрали? Я забыл сказать вам. Копались да? И дивись вы, хозяина, какая техника, Вова, блин. Такой, блин, типа триоблен мопед, мотоцикл, 250 кубиков. Ланкин, водяное охлаждение, пружины усиленные, красивая амортизация, вилка шикарная, блин. Как вам техника, блин? Бачок под инструмент. А, это расширительный бачок, я так понял, да? Но, блин, техника на грани фантастики, блин. Вот так вот, крутяк. Слова забыл. Да, а у нас немного перекус. Сейчас будем рубать. Со красную снегом. рыбу. Да, красную рыбу. Будем рубать с коньяком. красная рыба. Да, ты что, сейчас да. будет у нас супер отдых. Эксперимент. Показывай. Вот, идет электро ограждение для коров. У них ошейник. Они типа пастух, не подходят сюда. Юра говорит, оно бьется током. Я говорю, Юра, оно не бьется током. Я стоял там, трогал, а Юра тут дотронулся и током ударило Сейчас будет проходить эксперимент. Если будет пепел, кучка пепла, это я был. Ба -ба -бада -бада -бада. Юра, не бьет током, Юра. Вот, пожалуйста, смотри. Я живой. <с auto -tank> эксперимент удался. Чикс, <сулив> вторая часть эксперимента. Вот лопата. Вот пастух электро. Оказывается, я там пробовал. Меня не трогало. А вот здесь, где Юра пробовал, оно трогает. Вот сейчас будет эксперимент. Посмотрите на мое лицо. Давай, Юра. Ради вас, ради тебя, хранитель парка, смотри. Ух, блядь, у тебя уже дёрнуло просто, я очкую. Ну давай, Димон, давай, смелей. Не, Ау, блядь! Сначала ничего, а потом, блядь, нормально. Зарядил батарейки. Чикс, чикс. Марфа продакшн. Остаток чудесного топора. Ну как вам такой угол заточки, а? изгиб какой, а? Как у девушки талии. Шикардос. Подошел к концу наш ход. Юра нас везет задним ходом. Мы туманим уже километра два. Ох, выехали ты. до разворота. На каминке. Ну, как всегда, Юра проиграл. У меня за за да, колечко. Ну, колечко зачетное. У меня нормально, прямо они Вкусный ужин. Як я нам там тихонечко сміюся. Все шикарно, чистый воздух. Юра задоволена, не всі задоволення, погуляли. Всім бажаю успіху, подписываемся на ходите парка, ставимо лайки, хто не поставив, водо знайдемо.